хорошо, такая малость. Будут новые года. Все, что было, все осталось, не девалось никуда. Наливайте, поздравляйте, выпивайте, господа. Все, что было, все осталось, не девалось никуда. Сегодня, 11 июня, мы находимся в селе Белявинце. Спешим поздравить с юбилеем 70 лет любимую мамочку и бабушку, казак Людмилу Николаевну. Сюрприз и поздравления приготовили самые любимые родные детки Люба и Вадим, а также внуки Даня и Костя. С днем рождения и хорошего вечера! Наша именинница. Это замечательный, прекрасный летний вечер. Мы пришли к вам с маленьким, но приятным сюрпризом. Кто-то, кто вас очень сильно любит, очень скучает, решил сделать этот вечер, украсить немного веселее и прекраснее. И, конечно же, я хотела бы вас спросить, догадались ли вы, от кого этот сюрприз? От деток и от внуков ваших. Примите, пожалуйста, эти цветы. Вот так. Эти шары 70. Имеем еще вот такой прекрасный, сладкий, вкусный тортик. И специальное поздравление, написанное специально для вас. Милая, любимая наша мамочка и бабушка, от всей души поздравляем тебя с таким знаменательным юбилеем – 70 лет. Ты самый любимый и родной наш человечек. Именно благодаря тебе мы живем, радуемся, работаем и по-настоящему счастливы. Ты подарила нам свою любовь, нежность и саму жизнь. Желаем тебе долгих лет жизни, крепкого здоровья, сил, терпения, мира и добра. Мы хотим, чтобы твое огромное, нежное сердце никогда не сжималось от боли. Чтобы твои ласковые, заботливые руки никогда не знали усталости. А твои лучистые, понимающие и родные глаза никогда не видели слез. Мы тебя очень любим и благодарны за подаренную жизнь и за каждое мгновение твоей бескорыстной материнской любви. У бабушки день рождения, 70 сегодня ей. Нету в мире дамы краше, обаятельней, добрее. Поздравляем с юбилеем и желаем бед не знать. Быть всегда такой же классной и нас побольше баловать. От ваших деток, от Любы, от Вадима и от ваших внуков, от Дани и от Кости. Самыми наилучшими, теплыми поздравлениями ваш прекрасный юбилей. Мы желаем вам только долгих, счастливых лет жизни, радости от ваших деток и внуков
и мирного неба над вашей головой. Конечно же, пришли мы с музыкальными композициями и приглашаем всех ваших гостей и родных потанцевать вместе с нами. Так бы это лишь тебя, так бы это день жила, а сколько лет осталось за спиной. Холодные ветра сыпнули серебра на твой веселый локон золотой. Будто лишь щеда походка легкой шла и слышала влюбленные слова. Такую навсегда запомню я тебя, ты самая любимая моя. Прозрачная нить. С днем рождения тебя, мама милая моя, пусть тебя твой ангел добрый хранит. Но в быстрой смене дней все четче, все виднее, в глазах твоих морщинок громких слов. И за любовь твою суетой боюсь я не успеть. Хочу к тебе прильнуть, свой завершая путь. Такой бессонный долгий путь домой. И слезы не скрывать, и руки целовать, обнять тебя и снова быть с тобой. Самыми теплыми, самыми наилучшими пожеланиями для самой любимой мамочки. Это музыкальная композиция была для вас. Каждому здоровья от всей души желаю, и мне немного.
минуточку отдохнули. Здесь собрались самые родные и близкие, правда? Я хочу предоставить вам по одному слову поздравления для нашей именинницы, наша дорогая Людмила Николаевна. От всей души поздравляем вас с этим прекрасным юбилеем и желаем по слову поздравления. Нашка, чтобы вы всегда были красивые и счастливые. Спасибо. И дай Бог. Немного. Дай Бог, чтобы вы с нами жили хорошо. Я не знаю. Нам с вами будет спасибо. Хорошо. Знаете, не подготовилась. Умираю. Вас тут снимает на Москву, на все. Мамаша, привет. Дай Бог вам счастья, здоровечка. Самое больше. Любка, девочка. Мы, у нас все нормально тут, на Могилів. Поздравляю. И наши поздравления вам. Мы желаем от нашей фамилии вам здоровечка. Самое главное. И многих лет жизни. Спасибо. Чтобы вы были здоровы. Матко і батько, щоб ви були здорові, і дай Бог вам здоров'я. Чим моє здоров'я більше буде, тим моє лучше буде. Спасибо. І дай Бог більше цікавих комерсантів, щоб не було війни у нас, нічого не було. Щоб було всього. До свидання. До свидання. До свидання. Ну нічого. Тетя Райка поздравляє вас з днем рождения. Желаю вам всего самого наилучшего, щоб ви жили, і ми вас бачили, і щоб ми радувалися, щоб ви всегда з нами. І велике спасибо Любі, що Люба організувала це поздравлення. Мама дуже рада, вона трошки плакала, але все буде хорошо. Ну, це сльози радості. Спасибо. Так, вона менше плакала. Так. Вмираю. Це та, що не плакала. Будьте здорові. Щасливі. Большое-большое вам здоров'я. От і внуков. Радость. Большое поколение. И не забывайте нас, что мы тоже. И мы рады, что вы здоровы. Спасибо, Кумска. Будьте здоровы. Спасибо. Кумлацики, дорогие, еще куматрицы, писан от вас, а ша кум ешли, а ша сцени минки, пын ладынш батрынецы, ша сефипи печуруш летали, ша ты букур дине поцей, дико пилаш, кына вини лапуарты нумас зымбешт, пырылы, кри, к евенку букурие, но я с чем букурош тот средем, тот аша букураса, ш фрумуаса, ш принитуаре, ш бунала инима. Мулцаник, ш псанатати, ш щица мандуя летури куметру, ш завец грижуну диалту, ш пицца на то, ш приуна пенадыш батрнеца. Сини ноштри, ще й сконь, драж, предкрила мини-сарля торшину нашу. Вопеличит сина коша сарбатуари, коша юбилев, с дорезк мута-мута санатати, пашин суфлет. Тет бини леди пелуми, он спуни мой спуни на нашу. Сим врав ее не с дорезк цей, кредк пентру мини нос душма. Свавод мендри, санатош, воеш, шлапунга грош. Спасибо. Соц. Самое главное. Чел мой принципал. Чел мой принципал. Дорогая моя. Супруга. Больше я ничего не скажу. Горько! Я не весь в этом ясный до дня буду шара. Чого случишки треси, цей горіло, що не висвяти, цю день зі дірка, витекла
Пришло время предоставить и вам микрофончик для пары слов для ваших деток, внуков. Они очень ждут. Только без слез. Діти мої дорогі, я вас коляску люблю і дуже за вами скучаю. Спасибо, що ви мені зробили цей праздник. Спасибо, дорогі мої. Я дуже вас люблю, дуже вас хочу побачити і обняти. Дорогі мої, неоціненні мої діти і внуки. Спасибо за все. І все вместе. З днем рождения! З днем рождения! З днем рождения!